Salut et bienvenue dans cette nouvelle leçon. Добро пожаловать на этот новый урок. Aujourd'hui, on va travailler sur la prononciation. Сегодня поработаем над произношением. Для многих учеников французское произношение – это настоящий кошмар. Но на самом деле, если заниматься правильно и попрактиковаться, все получится. После этого урока я уверен, что у тебя будет уже значительный прогресс. Это точно. Перед тем, как начать, не забывай подписываться на мой канал на YouTube и в Телеграме. И также рекомендую посмотреть под этим видео. Ты найдешь много интересной информации для занятий французским. Ну что, ты готов? Allez, c'est parti, on commence. Начинаем. Говори как француз 24 фразы для правильного произношения. Каждую фразу я буду читать 3 раза. Первый раз обычным темпом. Второй раз намного медленнее, чтобы ты смог за мной повторять. И третий раз снова обычным темпом, чтобы ты привыкнул к ритму носителей. В течение всего урока мы будем работать над всеми звуками французского языка. Поэтому обязательно повтори за мной каждый раз, чтобы ты в конце урока смог произнести все звуки. Это будет здорово. Начинаем с 3 скороговорок, которые все французские дети знают. C'est parti, on commence. Сначала я читаю быстро. Un chasseur sachant chasser doit savoir chasser sans son chien. А теперь более медленно. Повтори за мной после каждого слова, чтобы работать над произношением. 1. Chasseur. Sachant. Chasser. Doit. Savoir. Chasser. Sans. Son. Chien. Отлично. Ты, наверное, заметил, что мы сейчас работаем над звуками «ш» и «с». Теперь я произношу снова обычным темпом. Послушай и повтори за мной. Un chasseur sachant chasser doit savoir chasser sans son chien. Отлично. Продолжаем с второй скороговоркой. Si mon tonton sera tondu. Я обожаю эту скороговорку, чтобы работать над звуком «он». Все дети во Франции тоже ее проходят в школе. Давай вместе поработаем над этим звуком. Повтори за мной медленно. Si mon tonton tonton sera tondu. И voilà! Очень важно отметить, что для носового звука «он» «н» не читается. Мы, конечно, ее пишем, но при этом я не говорю «он». Нет, это «он». То есть язык не касается мягкого неба. Это очень важно запомнить. Итак, сейчас быстрее и потом повтори за мной. Si mon tonton sera tondu. Magnifique! Мы, конечно, с этим звуком еще будем работать дальше. А пока 3 скороговорка. Les chaussettes de l'archiduchesse sont-elles sèches ou archi-sèches? Сейчас медленнее. Повтори за мной. Les chaussettes de l'archiduchesse sont-elles sèches ou archi-sèches? Замечаем связку между «son» и «elle». Я не говорю «sont-elles», а «sont-elles». Повторяю 3 раз. Повтори за мной. Les chaussettes de l'archiduchesse sont-elles sèches ou archi-sèches? Отлично. Теперь переходим к
обычным предложением. Смысл фраз не столь важен. Важное произношение. Ты все равно найдешь перевод на русском, но обращай внимание не на перевод, а на звуки. Мы сегодня работаем именно над произношением всех французских звуков. Il faut que tu prennes le train à l'heure pour arriver à temps. А сейчас медленнее. Повтори за мной. Il faut que tu prennes le train à l'heure pour arriver à l'heure. Обращай внимание на слово «train». Это еще носовой звук «un». «N» не читается, сочетание букв «a» и «n» читается «un», как цифра 1, 1. Le train. Сейчас повторяю быстрее. Il faut que tu prennes le train à l'heure pour arriver à temps. Отлично. Продолжаем. On continue. Les feuilles mortes se ramassent à la pelle. Непростая фраза. Давай медленно. Les feuilles mortes se ramassent à la pelle. Тут два замечания. Первое. Feuille. Слово feuille очень сложно для многих учеников. «ю» читается «и», «л» читается «й», «с» не читается. «Feuille». И сказуемое «ramasse», «ent», конечно, в конце слова не читается в конце глагола. Поэтому не «ramassant», а «ramasse». Сейчас говорю быстрее, повтори за мной. Les feuilles mortes se ramassent à la pelle. Отлично. On continue. Продолжаем. Elle a un chat qui s'appelle Titi et qui fait des petits bruits. Медленнее. Повтори за мной. Elle a un chat qui s'appelle Titi et qui fait des petits bruits. Тут я подчеркнул «petit bruit». Обычно сочетание «ui» для многих учеников сложнее. «Ui», «ui», «bruit». Повтори за мной. «Bruit». Super. А теперь быстрее. Elle a un chat qui s'appelle Titi et qui fait des petits bruits. Отлично. On continue. Продолжаем. Les poissons volants volent au-dessus des vagues. Медленнее. Les poissons volants volent au-dessus des vagues. Обращаем внимание. Volant, АНТ, читается «en». Vol, ЭНТ, не читается «en», потому что это сказуемое. И vague пишется G-U, поэтому Г. Повторяю быстрее. Повтори за мной. Les poissons volants volent au-dessus des vagues. Отлично. On continue. Продолжаем. Ce n'est pas moi qui l'ai dit, c'est lui qui l'a dit. Медленнее. Повтори за мной. Ce n'est pas moi qui l'ai dit. C'est lui qui l'a dit. Очень важно услышать разницу в пассе композе между «э», «ди» и «а».
ди. Очень часто ученики неправильно произносят и говорят «а» вместо «э». Поэтому послушай разницу и повтори. Ди, ди. Отлично. Теперь быстрее. Повтори за мной. Ce n'est pas moi qui l'ai dit, c'est lui qui l'a dit. Super. On continue. Продолжаем. La pluie dans la nuit fait des bruits étranges. Медленнее. La pluie dans la nuit fait des bruits étranges. Снова встречаем звук «уи». Nuit, bruit. Одно замечание, можно, в принципе, сделать связку между bruit и étrange. Можно сказать des bruits étranges или des bruits étranges. Des bruits étranges со связкой более формальные. Поэтому в устной речи я часто не делаю связку, когда она не обязательна, как в этом случае. Сейчас скажу быстрее, повтори за мной. La pluie dans la nuit fait des bruits étranges. Super, on continue, продолжаем. Tous les matins, elle se lève tôt pour aller travailler. Медленнее, повтори за мной. Tous les matins, elle se lève tôt pour aller travailler. Два замечания. Первое слово «то» – это очень закрытый звук «о». Это не «о», не «а», не «э», это «о». Прямо губы почти закрыты, рот почти закрыт. «О», «то». Второе замечание. «Aller travailler» – это неопределенная форма глагола. «er» в конце не читается, произносится «э». Очень часто ученики говорят «aller travailler» – нет. Это «aller travailler». Сейчас повторю фразу быстрее. Повтори за мной. Tous les matins, elle se lève tôt pour aller travailler. Super. On continue. Продолжаем. Il a pris le train pour aller à Paris en un rien de temps. Медленнее. Il a pris le train pour aller à Paris en un rien de temps. Тут непростая фраза. Есть носовые звуки. En un rien temps. И train. Это все носовые звуки. Давай, я повторю быстрее, а ты попробуй за мной. Il a pris le train pour aller à Paris en un rien de temps. Немножко лексика тоже. Выражение en un rien de temps в кратчайшие сроки. Интересное выражение en un rien de temps. Allez, on continue. Продолжаем. Les éléphants ne peuvent pas sauter comme les kangourous. Конечно. Давай, медленнее. Les éléphants ne peuvent pas sauter comme les kangourous. Обращаем внимание на сказуемую peuvent, ent не читается и eu читается peuvent. Сейчас почитаю фразу быстрее, повтори за мной. Les éléphants ne peuvent pas sauter comme les kangourous. Excellent, on continue, продолжаем. Un petit rat court dans un grand plat de fromage. Медленнее. Un petit rat court dans un grand plat
de fromage. Отлично. Замечаем связку между предлогом «dans» и артиклем «un». Dans un. Dans un. Не dans un, а dans un. Обязательно. Повторяю быстрее. Повтори за мной. Un petit rat court dans un grand plat de fromage. Excellent. On continue. Продолжаем. Les serpents se faufilent silencieusement dans l'herbe verte. Непростая фраза. Повтори за мной медленно. Les serpents se faufilent silencieusement dans l'herbe verte. Замечаем, что слово «silencieusement» я не читаю букву «э» silencieusement. Нет, эта буква пропадает silencieusement. Это очень важно запомнить. Итак, повторяю фразу быстрее. Повтори за мной. Les serpents se faufilent silencieusement dans l'herbe verte. Magnifique. On continue. Продолжаем. Il a fallu du temps pour comprendre ce qu'il voulait dire. Медленно. Il a fallu du temps pour comprendre ce qu'il voulait dire. Снова носовой звук «en». Temps, comprendre. И носовой звук «on». Comprendre. Повтори за мной быстрее. Il a fallu du temps pour comprendre ce qu'il voulait dire. Excellent. On continue. Продолжаем. Je ne sais pas si tu sais que je sais ce que tu sais. Это забавная фраза. Я не знаю, знаешь ли ты, что я знаю, что ты знаешь. Повторим медленнее. Je ne sais pas si tu sais que je sais ce que tu sais. А теперь быстрее. Je ne sais pas si tu sais que je sais ce que tu sais. Magnifique. On continue. Продолжаем. Les enfants jouent au ballon dans le jardin ensoleillé. Медленно. Повтори за мной. Les enfants jouent au ballon dans le jardin ensoleillé. Тут два замечания. Joue, ENT, не читается. Joue, не jouant. И ensoleillé, тоже достаточно сложные прилагательные, солнечные. Ensoleillé. Ensoleillé. Теперь читаю быстрее, повтори за мной. Les enfants jouent au ballon dans le jardin ensoleillé. Super, on continue, продолжаем. Les étoiles brillent dans le ciel nocturne et mystérieux. Медленнее. Les étoiles brillent dans le ciel nocturne et mystérieux. Обращаем внимание на сказуемое брille, ent не читается, ill читается е, брille. Повторяю быстрее, а ты повтори за мной. Les étoiles brillent dans le ciel nocturne et mystérieux. Excellent, on continue, продолжаем. Le vent souffle fort sur la mer agitée et tumultueuse.
Медленнее. Le. Vent. Souffle. Fort. Sûr. La. Mer. Agité. Et. Tumultueuse. Сложные прилагательные, я сейчас его повторю. Tumultueuse. Tumultueuse. Неспокойная, бурная. Повторю фразу быстрее, а ты повтори за мной. Le vent souffle fort sur la mer agitée et tumultueuse. Super, on continue, продолжаем. Elle a acheté une baguette bien dorée à la boulangerie du coin. Медленнее. Elle a acheté une baguette bien dorée à la boulangerie du coin. Остановимся на последнем слове «coin». Сложное слово «o-i-n» читается «ouin». Это «у» плюс носовой звук «un». «у-un». А потом быстро «ouin». Повтори за мной. «ouin». Super. А теперь всю фразу. Elle a acheté une baguette bien dorée à la boulangerie du coin. Magnifique. On continue. Продолжаем. Les abeilles butinent les fleurs colorées du jardin. Тоже непростая фраза. Давай медленнее. Les abeilles butinent les fleurs colorées du jardin. Повторим «Abeille butine». Это слово, сложное сочетание. «Abeille butine». «ent» не читается. «Abeille butine». Les abeilles butinent. А теперь повторяем всю фразу. Les abeilles butinent les fleurs colorées du jardin. Super. On continue. Продолжаем. La lune éclaire doucement la nuit étoilée et calme. Красиво. Медленнее. La lune éclaire doucement la nuit étoilée et calme. Замечание по поводу слова «doucement». Во-первых, звук «у», который на французском очень закрытый «у». И затем первое «э» не читается не «doucement», а «doucement». «Doucement». Сейчас повторяем всю фразу. La lune éclaire doucement la nuit étoilée et calme. Отлично. Продолжаем. Последняя фраза нашего урока. Послушай внимательно. Il est important de bien prononcer chaque mot en français. Важно правильно произносить каждое слово на французском. Повтори за мной, я медленно повторю эту фразу. Il est important de bien prononcer chaque mot en français. Замечаем, что слово «мо» – это очень закрытый «о». «Мо». А «français» – это сначала носовой звук «en», а затем сочетание «а-и» читается «э». «Français». Сейчас повторю быстрее, а ты за мной. Il est important de bien prononcer chaque mot en français.
И voilà, браво, ты молодец. Теперь у тебя намного лучше получается произнести все звуки французского, и это здорово. Подписывайся на мой канал, поставь лайк, чтобы я знал, что этот урок тебе был полезен. Для меня это очень приятно и важно, чтобы я продолжал делать такие же уроки. N'oublie pas de regarder dans la description, не забывай посмотреть в описании видео, ты найдешь очень много полезного информации, чтобы дальше заниматься французским со мной. Je te dis à très bientôt, я тебе говорю до очень скорого. Ciao, ciao.